о себе. Я мал и слаб, я стар и зол. Я груб, смешон врагам, а для друзей не сносен. Не остроумен и, пожалуй, глуп, и ко всему в очках на толстом носе. Но кажется мне, я могуч, как дуб, иной раз выше корабельных сосен, а голос мой звончая горних труб, и ясен чистый взор, хоть облик грозен. За что уничижаю я себя, и что меня так возвеличить может? Что ставит меня выше всех похвал? Нежнейшая женщина, полюбя, увидела меня в толпе ничтожеств таким,